Всех приветствую, братья и сестры. Я буду продолжать высвобождать то слово, которое давал Господь по поводу Игоря Роменского и горы Преображения. Но сейчас я включу две аудиозаписи. Это сны пророческим людям, которые были. И первый сон я включу. Это видела сестра Люба, она с Украины, но сейчас находится в Германии. И очень интересно, что второй сон сестрички Ани, она тоже сейчас находится в Германии. И Господь ей этот сон показал буквально вот неделю примерно назад. А первый сон сестры Любы, он ей был показан еще до пророческой свадьбы, которая произошла примерно за месяц или за 3, я вот уже точно не помню, но до всех произошедших событий. И сейчас все услышим. Это очень, знаете, такое серьезное послание. Это стук не только как к самому Игорю, а так и к тому, что может происходить с телом Христовым. Это, знаете, такая боль, это печаль. Знаете, в этом нет радости, но есть большая милость и большая Божья любовь, что Он через сны, через людей, Он продолжает стучаться в дух, в душу, в сердце человека для того, чтобы ее спасти, для того, чтобы остановить некоторые пути, которые пошли неправильно. Сейчас я включу. Мы с вами вместе прослушаем. Это очень серьезное послание. И потом я еще кое-что добавлю после прослушанного. Оленька, шалом, дорогая. В общем, расскажу тебе сон. Сон как бы это недавно был, да? Но я думаю, рассказывать тебе, не рассказывать. Что-то, знаешь, варю этот сон, перевариваю. А теперь все ясно, к чему это был сон. В общем, сон. Вроде бы я приехала к вам туда, в Славяногорск. Захожу в домик, а в домике стоит в углу кровать. И такая, Оля, грязь, раковина в углу и кровать. Все, больше ничего нет. И я такая зашла, я оторопела, я так смотрю на все это, на эту всю грязь, и я так боюсь проходить. Думаю, вах, мне это неприятно. А потом смотрю, зашевелилась на кровати. Я подошла ближе, смотрю, Игорь. Оля, он лежит, опухший весь. Ну, такой, знаешь, и раны на нем, раны сочащие такие, язвы по всему телу. Он фиолетовый и розовый какой-то такой, знаешь, фиолето-розовый. И я так смотрю на него, я говорю, что с тобой? А он говорит, все, я умираю. Я говорю, как ты, что с тобой произошло? А он мне говорит, мол, типа, все, я, типа, уже все. И говорит, позови мне Олю. Я говорю, а где Оля-то? Говорю, почему она не с тобой рядом? А он говорит мне, она там, в другом доме. И я такая, знаешь, и тут заходит Андрей. И я так смотрю, говорю, почему у вас так грязно? А он говорит, а что тут убираться, мол, типа, ты что, не видишь, в каком он состоянии? Я даже боюсь, мол, типа, пошевелиться, чтобы ему не нарушить вот этот отход, как бы, да? Я говорю, да какой отход, говорю, ты что, говорю, надо, говорю, скорую вызывать. Ладно, говорю, я, говорю, сейчас пойду до Оли, говорю, и мы, говорю, будем вызывать скорую. И ты знаешь, я подошла к раковине умыть руки. Почему-то мне так захотелось помыть руки. И я подхожу, раковина, естественно, такая грязная, все такое, все. Оля, ты не представляешь, какая грязь. И я такая руки помыла, вроде бы, выхожу, мне так нехорошо. И я вроде, знаешь, пошла к тебе. И ты не жила недалеко. Я пришла к тебе, ну, у тебя чистенько, все, дома, все аккуратненько, все беленько, почему-то белое вижу, ну, чистота, да. Я такая говорю, Оля, говорю, я, говорю, приехала, я просто к вам в гости, думаю, ну, зайду, я не проездом как бы, да, но я зашла, говорю, я нашла время зайти. И захожу, там такая, говорю, грязь, Игорь такой больной лежит, говорю, а почему не вместе вы? Она, ох, ты так рукой махнула и говоришь, ой, это такая длинная история. Ладно, говорит, я побегу тогда. Я говорю, так ему надо скорую вызывать. Говорю, вы что, говорю, так запустили его, да? И я такая, знаешь, ну, как бы, ну, такая вообще у меня, я мыслями, я понимаю теперь, почему я такой шок получила, когда я увидела это видео. Вот это, да, что, как так? И во сне у меня был такой же шок, как так, как допустили до этого? И ты вроде бы побежала, и это самое...
И я со стороны уже начала наблюдать. Я не пошла с тобой, ты побежала сама. Ты говоришь, ладно, ладно, Люба, я побегу сама. И я вроде бы вызвала скорую, и скорая приехала, и ты такая выходишь уже, да, и такая вся расстроенная, и говоришь. Я говорю, ну что там, Оля, говорю. Она говорит, а уже ничем не поможешь, он уже умер. И я такая расстроенная, и картинка тут меняется, вроде бы я в какой-то кафешке сижу, уже как бы уехала от вас, в какой-то кафешке сижу, тут подсела Вера ко мне, еще какая-то женщина, еще какая-то, и у меня спрашивают, что ты такая расстроенная. Я Вере говорю, эта женщина вроде бы как не знает, я говорю, Вера, вот так и так. Она говорит, это плохо. И, в общем, и я проснулась в таком шоке. Я думаю, господи, что такое происходит? Но я поняла, что с ним что-то не то. Вот такой, Оленька, сон мне приснился. И это сон, конкретный сон по его состоянию. Да, я сразу поняла, как бы состояние его, это не из лучших, а выяснилось, а вот что. Ну, не знаю, рассуждай, да, что, может, тебе Господь откроет по этому сну. Ну, здесь уже все ясно. Когда я увидела это видео, мне стало ясно. И я ходила это время и думаю, господи, что происходит, что с ним не так, что он такой весь в язвах, весь такой больной, уже последние вздохи, как бы, но позовите мне Олю. Представляешь? Он будет, ну, как бы у тебя прощения просить в последний момент, да, позовите мне Олю. Он захочет с тобой встретиться. Ну, так, Оленька, ну, сама рассуждай, да, еще. Давай, я молюсь за тебя, крепись, дорогая, все у тебя будет хорошо, ты с Господом все пройдешь. Я уже вчера рассуждала после переписки, и, знаешь, молилась за тебя, и мне стало так легко. Я, знаешь, поняла, что Господь сошел на тебя своим шаломом. Вот просто, знаешь, облег тебя в шалом, и тебе стало хорошо. И я это прочувствовала, что тебе, ну, не совсем хорошо, но тебе стало хорошо. Слава Господу. Держись, будем держаться в курсе. Конечно, я зашла на пророческий чат. Так, теперь второй сон сестры Ани. Доброе утро, Олечка. Мне вообще никогда сон про вас не снился, честно сказать. Сразу говорю. А тут что-то под утро... Я утром в 5 часов встала, помолилась, Библию почитала, пошла опять уснула. Потому что у нас сегодня выходной, праздник, и все дома, короче. Ну и уснула опять, пошла. И вот под утро мне сон был, я так вообще не ожидала. Но, в общем, вижу, что... Тебя тоже вижу, Игоря, да? Как бы ваше служение, да? Сейчас начну с того, что я вижу, что мы сидим в большой аудитории, как в наших институтах, и Игорь стоит во главе учителя, да, и доска такая большая висит, и он там что-то пишет нам, объясняет нам. Я сижу, так получается, на левой стороне, но очень много людей, все слушают и ждут как бы информации от него, что-то получить от него. И я тоже в том числе сижу в этой же аудитории, а ты стоишь, как бы наблюдаешь за всем этим и корректируешь Игоря. Во. Ну и, короче, он начал там что-то рассказывать, как бы и шутя, и мы смеялись, и все. И тут, короче, получается доска, получается, она посредине этого здания, ну вот этого, как, не знаю, называется это. А нам не видно, мы сидим за ней, получается, очень много людей, и мы не видим, что он там пишет. И я говорю, ну, какой смысл, мы тут сидим, мы ничего не видим. А кто впереди сидят, они видят все, а мы нет. И я потом, ты такая, и ты стоишь такая, Игорь, говоришь, Игорь, я тебе изначально говорила, ты неправильно доску повешал, потому что все люди не могут видеть, что ты пишешь, только вот то впереди сидящие. А он типа того, что, ну ничего страшного, типа, могут списать у кого-то там, знаешь, типа того, что, ну что-то там ответил, я не помню, что, но, в общем, я даже не услышала. Ты ему, короче, сказала, что, ну, я тебе изначально говорила, когда ты тут, типа, строил все, что ты неправильно доску повешал. Ну и дальше он что-то пишет на доске, что-то пишет, я не знаю даже, что он пишет, потому что я не вижу. И ты начинаешь его опять обличать, говоришь, слушай, говорит, ну то, что сейчас ты написала, она не соответствует с книгой, ты сказала, с книгой. Сейчас я тебе посмотрю и сверюсь, вот так, типа, ты не сказала с Библией, но ты сказала с книгой. Что-то мне не нравится, что, типа, ты там написал, да, что, типа, не соответствует с этим. Ну, в общем, вот в таком этом плане было, что все ждали от Игоря что-то, но многие не видели, что он там делает. Потом и мы оказываемся в другой ситуации уже. Получается, мы оказываемся как бы в Игоря служении, как бы где, ну не гора, а какой-то, знаешь, не домик, а веранда какая-то даже, знаешь, вся из-под стекла. Это как типа был ваш дом, не дом, как бы церковь ваша, да?
Но я не видела конкретно, что это гора Преображения. Там, ну, вообще там было грязно, было очень. Старое все такое было, все под стеклом. И то стекла, по-моему, были многие разбитые. И мой отец там был, и я смотрю, люди начали приходить туда, в это вот, как бы, веранда, не веранда, ну, я не знаю, не знаю я, как это назвать. Но факт, что там была и посуда, там как было все, и кухня, но это как одно просто как большая комната такая, да. Ну и, в общем, и ты говоришь, и мы зашли с тобой, главное, люди заходят, ты людей приветствуешь, как бы здороваешься с ними, а я первым делом начала убираться там. Убираться и искать чайник, чтобы чай сделать для людей и напоить чаем, накормить чем-то. Я давай искать кушать, чтобы ничего не было, а заварку нашла, и чайник нашла, вот этот русский такой, знаешь, железный, ну, такой не железный, как он там. Заварку туда насыпала, и воды не могу найти нигде. И еще говорю, Оль, говорю, слушай, я не могу воды найти, говорю, ну, чтобы чайник закипятить, потому что людей много идут, хоть чаем напоить, ну, чем-то покормить, а то голодные же, ведь многие приехали издалека. И ты говоришь, а вон там он был кран, Игорь сам источник построил, говоришь. Вон там посмотри. Я подбегаю, там какой-то как сервант, шкаф какой-то, знаешь, кухонный. И там из-под него торчит кран. И открываю, ну, даже капли воды не было. Я подхожу, говорю, Оля, говорю, тут нет воды. Она говорит, ну посмотри еще на улице. Там Игорь тоже источник был, построил, говорит. Иди посмотри туда. Я побежала тут. А, это еще говоришь, вон там еще, кстати, туалет он построил для служения, для людей, которые будут типа ну, в этой церкви. Ну, в этом обществе нашем, типа. И я еще думаю, почему тут туалет? Думаю, И я пошла искать на улицу, там тоже воды нету. И потом я вижу туалет, да, а туалет как в России, знаешь, такой, ну, ходить с дыркой, которая, знаешь, на улице, деревянный такой, знаешь, не знаю, может, у вас такие был, нет, не это, на улице такой, знаешь, с дыркой. Мы называем его плюмс туалет. И я смотрю, что вокруг туалета все в какашках. Ну, не это. И я прям наступила на одну и так стряхаю, она еле-еле стряхается, эта какашка. Ну, еле стряхнула, короче. Я еще думаю, как так? Игорь построила им туалет, а они ходят возле туалета, не в туалет, везде загажено все прям. Пройти нельзя, прям наступаешь в эти какашки. Я тоже вот этот источник, там тоже воды нет. А там как раз, пока в это время я ищу воду эту, чтобы чайник вскипятить, уже начинается типа представление как бы какое-то церковное получается, как цирк даже, знаешь. Все веселятся, Игорь смеется, а ты как бы наблюдательница больше там стояла. Ты как бы больше там, ну, стоишь и смотришь, а я ищу воду в это время. И там как бы смех, ржачка, выпивают, даже вот такое чувство было, что какие-то полупьяные были женщины, которые пришли туда или были там. И тут началось представление на сцене, вышли какая-то молодая девушка, вся разукрашена как клоун, правда, как клоун, и наряжена была цветным вся. И сзади нее подтанцовка такая же была, вот где-то лет 20, 18. Но она тоже, как Игорю, относилась к егоной как бы в команде, вот. И они как бы развлекали людей, знаешь, они развлекали, все хлопали, ржали, смеялись, весело всем было. И в это время я ищу эту воду, не могу нигде найти, чтобы чайник закипятить. И, короче, я потом опять подхожу, тебе говорю, Оль, я не могу найти воды, нигде нету. Ты говоришь, иди подойди к этой вот девушке, которая сейчас на сцене танцует. Может, она знает, где тут вода есть. И она как раз закончила танцевать, все там хлопали ей, и под танцовки ее на этом сзади тоже такие же молодые люди были. И я подхожу, говорю, слушай, тут воды нигде нет, ты не знаешь, где я могу воды найти, чтобы чайник... Она также говорит, вон там за сценой Игорь построил источник, там еще должно быть, тоже так сказала, почему-то источник, не кран, не колонка, там ничего, да, вот именно источник, вон там должна быть вода. И только я хотела пойти подняться за сцену, пойти там поискать, и кто-то из этой подтанцовки сказал, там тоже уже воды нету. Вот, и я подхожу, говорю, Оль, воды нет нигде в этом служении, в этом здании, нигде. И за зданием нету, и в здании нет нигде воды. И
Ты говоришь, ну, значит, нет, значит, все типа. Ну, и вот такой сон у меня был. И, ну, а туалет это вообще мне раньше тоже снилось, что я ходила испражняться в туалет, это очищение это означает, да. И получается, эти люди, которые были на служении у Игоря, они ходили, как говорится, очищаться вне, куда бы он построил им, да, туалет. Ты мне когда сказала, вот Игорь построил для служения туалет. Я думаю, а почему ты мне это говоришь? А получается, они ходили вне туалета все. Вот, понимаешь, это уже что говорит. Значит, очищения там, скорее всего, никакого не было. Вне, где он, Игорь, приготовил им там, а они вне ходили. И прям же говорю, было много. Я наступила, и стряхаю, она не стряхает. Я думаю, да что это такое, как так можно, что за люди, как можно так было. В туалет же стоит, что в туалете нельзя было это делать. Ну, в таком плане, вот, что я не могла найти. Но вода, это, скорее всего, Дух Святой. Духа Святого я не нашла там, потому что я искала его. Искала, но не нашла. Ни в одном источнике, где Игорь был, источники везде. Ты сама говорила, вон Игорь вот там источник построил, вон там водоисточник, иди там посмотри. И там не было нигде, было все сухо. Вот, хотела тебе это сообщить. Но то же самое, в принципе, что ты в предыдущем видео сам рассказала. Прям все, вот сейчас просто это подтверждение мне, что так оно и есть, но что Игорь служит без источника. Источник — это Дух Святой, да. Вот, и что они очищаются, не очищаются, как бы, да, вне туалета очищения у них было, это, получается, не было очищения, никакого и не было очищения, да. Ложное, скорее всего. Ты же помнишь, говорила, они кричали, орали, визжали там, а, скорее всего, освобождение такового не получили. Вот. Ну, вот такой вот мне сон был. Это вообще никогда не снились у меня, никогда. А тут первый раз. Но я, видишь, в посту была в понедельник на вторник, в посту была тоже зато. Прослушали мы с вами, братья и сестры, два сна. Я сейчас немножко дополню. Многим что-то будет понятно, многим что-то еще откроется. И я верю, что через эти послания, через эти сны и милость Бога, которая еще стучится к Игорю и к людям, которые двигаются в неправильном положении, вне Духа Святого, вне тела, скажем так, есть еще милость. И, знаете, вот я рассуждаю вообще все эти месяцы, Господи, как Ты любишь нас, как Ты являешь нам свою милость, что Ты так стучишься к тем, кого Ты любишь, чтобы никакая душа не погибла. И это говорит о том, что, знаете, когда мы сомневаемся, что Бог, Он оставляет нас, Он нас покинул, что какие-то обстоятельства жизненные происходят, то это большая ложь, это большая ошибка. Бог на самом деле стучится. Просто нужно услышать этот стук. Знаете, это идет подобно определенно духовной войне, потому что это как сражение за душу. Господь идет, и Он идет спасать и вытаскивать из определенной ямы человека, который туда упал. Люба, эта сестра, она, как я уже сказала, она приезжала к нам в Светогорск когда-то. На ней уже было помазание пророка. Это очень светлый, это чистый человек, и она добрая. То есть, знаете, вот свет Бога есть внутри нее. И Игорь ее также помазывал, также высвобождал в Светогорске слово. И тех людей, которых Вера увидела в конце сна, там не Вера, Люба увидела Веру, это также женщина, которую Бог ведет в определенном служении, тоже помазанный Богом человек. Что говорит сон, который увидела Люба за Светогорск, да, что она увидела Игоря в Светогорске, что тебе, Игорь, придется вернуться к тому моменту, где, в принципе, все очень сильно развивалось и начинало развиваться в Светогорске, когда мы были вместе с тобой уже там. Тебе придется и духом, и душой, и мыслями, и сердцем вернуться туда, чтобы размотать весь тот клубок, который тебя привел к такому поражению. Я уже говорила в своем видео, что я также видела пораженные в язвах ноги Игоря после всей этой пророческой свадьбы.
И Люба также, это, ну, знаете, как не может быть такого, что человек видит, да, что-то ложное еще до всего происходящего, и она ходила, да, как она говорит, и размышляла, Господи, что же я такое вижу? А потом, когда она увидела пророческую свадьбу и все эти ложные видео высвобожденные против меня, она поняла, что произошло. Вот. И как по сну и показано, что меня рядом не было, и меня действительно уже рядом не было, как я сказала, что произошло, да, что это длинная история, ее не расскажешь за один день, поэтому вот то, что я сейчас буду высвобождать вместе с Духом Святым, это действительно длинная история, которую не расскажешь и не опишешь за одно видео, и все последующие Божьи откровения и Божий стук, который будет, я буду высвобождать. Да, то есть раны вот эти вот, которые Игорь получил, они были уже по всему телу, то есть поражение всего тела, мертвое тело, то, что и показывал мне Господь, вот этот меч, кинжал Иезавели, как было сказано, который поразил его сердце врагом через гору преображения. Это вот этот меч смертельно, да, когда у человека умирает сердце, останавливается, человек умирает полностью. Поэтому Люба и увидела, что он полностью в язвах, синий-красный. И в конце, что все, он умер, ему уже ничем не помочь. То есть это подтверждение того, что Господь показывает и далее. Дальше по сну Анечки. Да, она увидела то, что и я свидетельствовала, то, что я рассказывала, и про корректировку, то, как мне Господь и говорил, что я была поставлена также рядом с Игорем для того, чтобы корректировать, да, ну, не только я, мне было открыто, что и мы друг друга, потому что Игорь тоже меня много корректировал определенных моментов, и то есть она также сама видит, что была определенная корректировка. То есть, знаете, как надо в любом, знаете, что бы ни происходило, служение это, либо ты, ну, какое-то масштабное служение ты проводишь, либо церкви, либо домашней группе, либо ты с кем-то один на один разговариваешь по телефону, ты должен бодрствовать, ты должен как бы сам себя внутри корректировать, думать и вместе с Духом проверять, что ты говоришь, как ты говоришь. То есть вот и было показано, что вот это вот корректировка, то есть наблюдать, знаете, это не контроль, да, вот как есть контроль Иезавели, а это наблюдать в духе происходящее. Я помню, когда-то было одно служение на горе Преображения, и Магдалина, она высвобождала слово. И, кстати, тогда Игоря не было рядом. Игорю тогда было открыто, что он не поедет на это служение, он будет в посту, что служение проведем только я и гора Преображения. Тогда были собраны люди, и когда люди приехали, это очень важный момент. И Игоря не было, все очень расстроились, потому что все хотели, чтобы был Игорь. Даже некоторые говорили, вот, а как теперь, кто будет делать так, что мы тут будем падать, и все вот такие какие-то вещи, чтобы смех был, падение. Вот. И тогда я поняла, что, знаете, как вот говорят, люди ожидают хлеба и зрелищ. Хорошо посмеяться на служении, хорошо повеселиться, да, может быть, где-то там отвлечься как-то, когда Дух Святой прикасается. Именно Дух Святой, когда прикасается, человек падает и лежит в состоянии транса, да, это хорошо, это Божье прикосновение. Но когда на служении происходит прикосновение не Духа Святого, и что неоднократно я наблюдала, и было на горе Преображения, когда и были какие-то непонятные падения, трусиловки, крики очень серьезные. Это то, что Аня увидела. Мне говорили, что это идет освобождение, но лично я не чувствовала в этом
полноты Духа Святого. Я Игорю об этом говорила. Я говорила, что я не могу, не могу, у меня в духе нет приема на то, что происходит. Настолько, было сказано, что идет очищение, идет освобождение, но вот как и Анечке было показано, что ходили вне туалета. То есть как бы освобождение шло, но люди его, скорее всего, так и не получали, возможно, так и оставались в каких-то своих проблемах и заблуждениях или еще чем-то, потому что была высвобождена какая-то определенная сила, но эта сила не имела силы в себе Духа Святого, не имела источника, как и Анечка увидела, да, что Игорь построил источники. То есть было какое-то определенное, да, вот построение, служение шло, разрасталось, были источники. Когда-то в этих источниках была вода. Дух Святой показывал, что была вода, и она хлынула. Было неоднократно мне показано, что через источник, когда мы двигались вдвоем в определенное время, еще двигался, да, Дух Святой. Но когда уже было в Латвии открыто, что Дух Святой, Игорь сам попросил уйти Духа Святого из дома, и на замену пришла плоть, источники пересохли. И Анечка увидела, что были построены, да, кажется, 3 источника, и ни в одном из них не было воды, чтобы напоить людей. И Аня туда пришла, да, она пришла сразу, она принялась за уборку, она принялась искать источник Духа Святого на месте, но она там этого не нашла. То есть она увидела полную противоположность. И как сразу было показано, да, что доску неправильно повесил, что я говорю ему: Игорь, ты изначально доску неправильно повесил. То есть доска — это, да, вот YouTube, через который высвобождается слово, соцсети. Это определенная доска, на которой, да, как доска, прообраз, через которую что-то говорится. Это и когда 1 на 1 мы тоже с людьми встречались. То есть показано, что понимание и видимость слова, она доходила только для тех людей, которые сидели на первых рядах. Кто был дальше, до них не доходило. А кто обычно сидит на первых рядах? Да? На первых рядах обычно сидят люди, которые там, пастора, может быть, приближенные, да, обычно они туда садятся. Вот как-то так у нас тоже происходило служение, на первых рядах сидели все те, кто будет слово выходить, говорить, то есть до них оно как-то еще доходило, до тех, кто дальше, не доходило. То есть вот этот звук, звучащий, который мог бы быть через Духа Святого, он не доходил. Но так как уже источника воды живой не было, дальше этот звук который, если бы был, да, от Духа Святого, он просто не доходил. Потому что были определенно допущены ошибки, какие-то нарушения, и это было видно. Изначально, да, тоже вот я уже свидетельствовала, какое видео рассказываю, что я говорила Игорю, как мне Бог открывает, какие моменты нужно было в служении исправить, чтобы это доходило до больших масс людей. Вот. Это все должна была быть проработка и с Духом Святым. Знаете, как вот я скажу, что мы можем что-то получать от Бога, какое-то откровение, и высвобождать его через призму того, что нам на сегодняшний день открыто. Да, слово, оно может раскрываться, оно может высвобождаться через какое-то еще определенное время, но когда, знаете, как мы раскрываем это слово в полноте, вместе с Богом, оно может дойти до больших, знаете, как количества людей, потому что нас слушают, да, люди разных духовных возрастов. Есть люди, которым ничего не надо объяснять. То есть они как бы понимают вот в контексте сказанного, то есть чистого откровения. А есть люди, которым нужно, скажем так, разжевать конкретно. Вот когда, допустим, если мы возьмем Дебору как чисто светлый источник, да, она видит откровение, и она его разжевывает
Это и много видео у нее, и много посланий, и все это даже по нескольку раз повторяется. Почему? Чтобы достучаться, чтобы каждый человек услышал, и взрослый, и младенец, и тот, кто только начинает еще вот где-то там в среднем, скажем так, возрасте возрастать, чтобы это было доступно абсолютно каждому духовному возрасту, так, чтобы это даже ребенку было доступно. Когда ребенок послушает, он скажет: я все понял. Дух Святой мне все открыл, потому что подробно разложено. А каждый для себя, знаете, уже возьмет для своего возраста, как ему надо. Вот, слава Богу за тех людей, которые с той доски, которую дает им Бог, да, вот как доска. На доске у нас мы приходим как в школу, да, учитель что-то пишет. Он доносит, учитель в школе детям доносит так информацию и пишет на доске, чтобы это было доступно всему классу или всей аудитории, да, и первым сидящим, и тем, которые сзади сидят, да, как вот я помню, было принято считать даже в школах, что у тех, кто впереди сидит, они как-то все лучше учатся, до них, что ли, информация лучше доходится. Но в духовном мире мы должны так преподнести информацию. Надо разжевать, значит, надо разжевать. Если Дух Святой скажет высвободить вот чистое откровение слова и больше ничего, тогда больше ничего. Вот, поэтому все, что Анечка увидела, но это истина, и это истина так, да, про веселье было сказано, что чего люди приходят, хотят, зрелищ и хлеба. Вот, и когда мы тоже, вот я начала говорить, проводили служение, и Магдалина начала высвобождать слово. И когда я стояла, мне дух внутри сжимался, я понимала, что она говорит не то, что не по духу, а из плоти какой-то. И меня просто сжималось, и я смотрю, что люди все, которые слушают, они аминь, аминь. И никто не слышит, и всех касается. А я понимаю, что она не в духе говорит, потому что я услышала определенные фразы, которые были не в духе сказаны. Вот, и когда на служении я ничего не сказала, я сказала уже после служения, когда мы приехали домой, я дала Игорю прослушать это видео. Я говорю: ты послушай, внимательно послушай. Несколько раз переслушивали, что в этом заблуждение, и вот в этой фразе была ошибка. И потом все слово, которое она говорила, оно потекло вне Духа Святого, без источника Духа Святого. Тогда мы позвонили ей, сказали: ты послушай, что ты сказала, тут неправильно. Вот, в любви все это было сказано. Она тогда, да, признала, что да, действительно неправильно. Да, мы даже не будем выставлять это слово. Вот, поэтому, друзья, каждый человек должен иметь личное отношение с Богом для того, чтобы фильтровать через свое сердце, через свой разум, да, ум, уши, зрение, мышление, все, что мы слышим, чтобы Дух Святой на что-то откликался и на что-то или не откликался, для того, чтобы не попасть нам под заблуждение нечестивых духов. Знаете, однажды мы можем услышать какое-то слово по плоти, и отреагировать или не отреагировать, не важно. Но когда дальше под эту плоть начнут душевную подвязываться бесы, и другие люди будут слушать, то начнет приходить обольщение, проблемы начнутся с духовным здоровьем у тех, кто слушает. И все, человек постепенно погружается в это обольщение, и он уже не различает, потому что изначально не различил. А когда уже глубже погрузился, тогда уже произошло погружение, прям, скажем так, в полное обольщение. И веселье на служениях, это, знаете как, оно может быть очень лишним, там, где этого не должно быть. Вот, эта тема тоже затрагивалась, но я уже свидетельствовала, что «Гора Преображения» — это веселые ребята, с ними в какие-то моменты было действительно весело посмеяться, но порой, наверное, это где-то было очень лишним, потому что это могло загашать Духа Святого. Я тоже люблю и посмеяться, я тоже люблю и пошутить, очень люблю, и мне иногда этого не хватает,
ну, сейчас я как бы в таких условиях обстановки, что, Господи, хоть бы улыбнуться, поэтому молюсь о радости Духа Святого, чтобы не просто веселье кратковременное, знаете, какое-то приходило, а чтобы, когда обстоятельства тяжелые, чтобы Дух Святой тебя так накрывал, когда, да, вот Павел говорил, ну, радуйтесь, да, всегда радуйтесь, вот, чтобы именно радость мира и через покой приходила, через присутствие Бога, та радость внутри, которая меняет всю атмосферу внутри твоего сердца и разума и всего, вот. И поэтому мы должны этому учиться. То есть, знаете, как должно прийти иные понимания, иное мировоззрение в духе и вокруг того, что у нас происходит. И я также вспомнила сон. Это был Танечки она тоже очень давно с нами, и она хорошо знает Игоря. И ей тоже за несколько месяцев или за месяц, я уже просто не помню, кому что и как снилось, но было очень много снов, мне присылали все, вот я выбрала вот такие самые, знаете, важные, которые можно высвободить. Она тогда увидела, это был длинный сон на 30 минут, я постараюсь кратко сказать. Она увидела, как она у нас в доме приехала для того, чтобы как будто бы получить пророческое слово, увидеться с нами, потому что она мечтала давно, действительно мечтала давно встретиться, не только по телефону с нами поговорить. И она зашла в дом, она увидела, что у меня на плите очень, ну, все 4 комфорки заставлены, там и борщ, и что-то и первое, второе. То есть как бы все на плите стоит, как бы говорит, как вот говорит Оля, у тебя всегда все приготовлено, покушать всегда есть что в доме, да, то есть это как пища, также символ, пища, которая идет от Духа Святого. И она говорит, я смотрю, говорит, у вас как дом деревянный, и начали балки обваливаться, начали, потолок начал провисать, дом под откос пошел. И говорит, я не пойму, что такое, говорит. И я буду кратко говорить, потому что там сон длинный, я его уже весь не помню, давно слушала, но смысл я донесу. И она говорит, и вышла на улицу с Игорем, говорит, а была зима и холодно. Вот, говорит, и села с ним на крыльце, чтобы он как бы слово пророческое сказал. И она говорит, и смотрю, это крыльцо, говорит, тоже начало обваливаться. И, по-моему, говорит, она говорила, что Игорь его чем-то как подпер, чтобы оно не упало. И, говорит, он начал пророчествовать. И, говорит, он так тихо говорил, очень тихо говорит, что мне, говорит, пришлось прям к нему прислониться, и чтобы хотя бы услышать, что он говорит. А тут, говорит, вышла ты, что типа холодно. Вот. И, говорит, Игорь увидел, что ты вышла как бы, ну, полураздетая, типа того. И он тебе говорит, Оля, зайди, говорит, ты замерзнешь. И говорит, возьми мою обувь, обуй мою обувь. И она говорит, он снял свою обувь, говорит, он ее передал тебе, чтобы ты не замерзла. Это вот как и мне было открыто, что когда Игорь пришел вне времени, еще весной 25-го года ко мне, и вне времени он сказал, да, иди получай проповедь. И когда я сказала, что Игорь, помоги мне, то какую проповедь, помолись, какую проповедь, а он мне сказал, нет, иди, теперь ты сама. И это был вне времени Игорь, который спасенный, который на небесах приходил, он был в белых одеждах одет, у него была сияющая улыбка, я такой улыбки, такого света Божьего я никогда не видела. На людях такой свет Божий очень редко можно увидеть здесь на земле, это небесный свет. И то есть то, что он передал мне обувь, очень интересно, что когда мне был сон, я буду некоторые моменты повторять, вспоминать, возможно, когда я еще в Святогорске видела сон, что Игорь как бы кочегаром работал в трехэтажном, по-моему, доме и сутками там топил, а кочегарка сама была в
как бы в подвальном помещении, прям под землей. И вход в эту кочегарку был в ров через, скажем так, землю прорыт. То есть там не было просто двери. То есть это говорило о том, что да, сложный, тяжелый путь служения. Вот. Не просто, да, как бы дверями вошел и все. То есть определенный путь. И я видела, как Игорь топил день и ночь. А потом он вышел и сказал: Оля, иди теперь ты топи. Я устал. И я думаю, да, я пойду топить, потому что я умею топить, я знаю, как топить. У меня был опыт топки печи много лет в Светогорске, поэтому я смогу. Вот. В идеале как бы должно было так произойти, когда бы Игорь понял, что он устал, он должен быть, то, что было в духе, в идеале показано, передать как бы свою обувь, то служение, в чем мы вместе несли, передать мне. И также и по моему сну было показано, да, что он сказал: иди теперь ты топи. И я пошла топить. Вот. Я понимаю, что сейчас тот путь, который я иду, это путь нелегкий. Это путь как, скажем так, по раскаленным углям. Это тяжело. И некоторые вещи нужно и пройти, и прожить, и пронести. И также мне на днях было открыто, что если бы в идеале вот так вот Игорь поступил, и вот это вот служение, когда он уже очень сильно устал, он бы передал, и Бог бы повел вместе нас совместно, то, как и было открыто, что придет время, Бог заберет его, когда будет награда на небеса, да, когда для этого будет время для совершенной как бы награды на небесах. И мне было открыто, что если бы Игорь поступил правильно, как Дух Святой хотел, потому что за месяцы или полтора Игорь себя видел до этой пророческой свадьбы, до всего случившегося очень серьезно. Игорь себя видел, у него как стигматы были в духе, он видел, и кровь не останавливалась. И тогда Дух Святой мне сказал, что ты висишь на кресте, вот, умри для себя. И если бы тогда мне Дух Святой показал, если бы Игорь тогда в июле, в конце, в августе, там, начало сентября принял бы решение умереть для себя и не поступил бы так, как он поступил, то вот эта вот награда, когда он прошел через обольщение, через испытания блудом, через вот эти вот вещи, на которые сатана его атаковал, он бы умер для себя, как и Христос умер для себя на кресте, то вот эта награда, она была бы самая совершенная для того, чтобы забрать его на небеса. И мне было открыто, что если бы Игорь именно так поступил и принял решение, Бог бы мог его забрать. Это один из таких совершенных вариантов, которые могли бы произойти. И тогда бы, скорее всего, Игорь тоже получил бы это откровение, если бы принял решение правильное. Но так как обольщение блудом было очень сильное и серьезное, я буду вещи своими именами называть, то он не умер для себя. И тогда пришел враг, и он поразил его сердце. И, как я уже говорила, было открыто и показано, что Игорь сейчас служит конкретно тьме, бесам. Так и было показано. Этот сон я высвобожу позже немножко. И мы также будем с вами над ним размышлять, потому что все очень серьезно в духовном мире. Вот. И если кто берет свой крест и следует за ним, это также серьезно. Как в Слове Божьем написано, да, что лучше тебе быть либо холодным, либо тебе быть горячим, но не быть теплым, потому что под теплое состояние враг приходит и сеет туда все, что угодно. Вот, поэтому, братья и сестры, также был еще один сон сестре Оксаночке. Я его точно уже не помню, но смысл и посыл того сна был, что как она увидела гору преображения и других людей,
которые там собрались, и она там сама конкретно была. И она увидела, как Игорь раздает награды людям. Что он, да, себя подразумевает, награды? Это вот помазание, через возложение рук, через слово, которое он высвобождал. И я так поняла, что это уже произошло именно вот когда был с горой Преображения, мы вместе были. И она увидела, как он как листовки раздает награды людям. И говорит, а мне, говорит, так и не дал эту награду. Вот. Что это говорит, да? Что как бы высвобождать слово для тех людей, которых ты лично знаешь, которые как-то выразились особенно там в течение, допустим, совместного времяпровождения, вызвали какое-то доверие, или ты их, допустим, поближе узнал, да, что их как бы легче помазать. Есть за что, да, скажем так, есть за что. А людей, которых ты не знаешь, кто они, что они, как бы таких людей помазывать нужно только в духе. Вот, поэтому было также показано, что награды, они уже раздавались как, ну, скажем так, как дрова щелкались. Поэтому и это людям все было показано еще до всего происходящего. Потом еще было, ну, много снов, которые мне братья и сестры присылали, и им было подтверждение, почему так произошло. То есть причина была поражения показана. Многим были поражены, там еще несколько человек мне присылали. Пораженные ноги, пораженные глаза у Игоря. Вот. Поэтому так, братья и сестры. Как еще по сну, вот, а не было, да, показано, как мне Дух Святой показал, что истинные дети Бога на служение приходят, чтобы получить воды, источник Духа Святого, но они ее не находят. Вот. А те, допустим, кто приходит получить хлеба и зрелищ, они получат хлеба и зрелищ, и они даже не заметят грязь, нечистоту. То есть это в духе то, что нужно распознать, да, а вокруг там может быть просто чисто, действительно. Но они получат хлеба и зрелищ, да, но они не получат источника в этом Духа Святого. Поэтому, братья и сестры, будем искать здравого учения и стремиться, кого ведет Господь в служении, нести это здравое учение, чтобы никому не навредить. Да, как вот есть врачи, есть доктора, есть хирурги, их принцип и девиз профессии не навредить, не убить. Вот так вот и у тех людей, которых ведет Бог, должен быть вот этот девиз и принцип. Если ты служишь, никому не навреди, контролируй себя, корректируй себя. И, естественно, если Бог ведет вас в корректировке, кого-то корректировать, это все тоже нужно делать с любовью. Если человек не принимает, то это уже будет выбор того человека, который не принимает или как он реагирует. Там, может быть, и через построение высоты принимать не могут, либо еще что-то. Вот, поэтому, братья и сестры, пусть нас Господь благословит, чтобы, знаете, не просто так в Слове Божьем написано, что когда зайдут к вам в церковь, чтобы никто не подумал, что вы беснуетесь. То есть здравость, она во всем. Свет мигнул. Здравость, она должна быть во всем. Я помню, как Владюша, мы уговорили его приехать на одно из служений. Он не хотел ехать по определенным причинам. Он приехал и потом сказал, я больше туда не поеду. Он увидел и крики, и все как будто бы под Духа Святого. Я тоже этих вещей не понимала. Ни одна я, кстати, в горе Преображения их не понимала. Как так может быть? Вот, но пусть Дух Святой каждому открывает. Это были крики, валяние на полу, как все в куче. Ой. И Владик у меня потом сказал, мама, я больше туда не поеду. Я, говорит, таких вещей не понимаю. Я не понимаю, что это может делать Дух Святой. Дух Святой, конечно же, может делать определенные вещи
которые разнятся с нашим разумом, но опять же, он же прием в духе должен быть. Вот. Меня убеждали, что это во всем Дух Святой. Но у меня на это приема не было. И я на это имею полное право. Знаете, как вчера вот я слушала Дебору, ее одни из последних посланий о семьях. Там сейчас уже, по-моему, 3 послания, и она так и говорит, что если тебя, вот я как бы в общем, да, скажу, если тебя меняет Бог и ведет, а другие вокруг думают по-другому и мыслят по-другому, и у них еще переформатирование, скажем так, ни разума, ни духа не произошло, ты иди и двигайся в том направлении, в котором тебя ведет Бог. Потому что тебя Бог уже поменял, и ты уже видишь в духе по-другому. Те люди, они еще не поменялись, поэтому ты двигайся и иди в том направлении, в котором тебе показывает Бог. Поэтому вот эти все вещи, которые я высвобождаю, которые Господь дает через Даринку, через меня, через других людей, через которых Он стучится, Игорь, к тебе, я знаю, что это Бог, потому что мышление, Бог поменял мышление, и я буду двигаться в том направлении, и я не сверну с этого направления. И это не упертость, и это не высота, это потому что так говорит Дух Святой. Как бы мне это ни было тяжело, мы это сделаем для того, чтобы в какой-то момент пришло преображение и в ваш дух. И я хочу тебе, Игорь, сказать такую фразу, что я знаю, что ты считаешь меня сейчас врагом, но я тебе не враг, и я тебе никогда не была врагом. Мои чувства в духе, они по-прежнему остаются такими же, с глубоким уважением и почтением к тому помазанию, которое на тебе было, и, повторюсь, было. Что-то вернется к тебе или не вернется, я не знаю. Будет давать что-то Господь после того, как ты восстановишься или нет, не знаю, но почтение к тому, что было, я очень имею в духе. Есть определенная любовь как к человеку, которого Господь спасет. Дариночка тебя тоже очень любит. Вот. Я знаю, что ты некоторые моменты не воспринимаешь, когда я тебе что-то пишу, тебе в это слабо верится. Но мы тебя продолжаем очень любить, и то, что Бог показывает, это проходит сквозь нас, и Бог дает еще дальше продолжать любить, зная, насколько твое сердце пораженное и в каком состоянии ты сейчас находишься. Но я знаю, и нам открыто, что через эти послания ты выкарабкаешься из этой ямы, и Иисус тебя спасет. Поэтому так. Я благословляю тебя, Игорь, на то, чтобы Слово Божье, оно проникало вглубь твоего сердца. И как было показано, что когда я молилась за твое сердце, тогда, в момент, когда оно было убито, я хотела исцелить, я хотела восстановить, но Господь сказал, рана настолько глубока, что на этот раз смертельно. Но у Бога нет ничего невозможного. Он может восстановить тебя и использовать любые пути. Но сейчас ты духовно мертв. И это тебе для того, чтобы начать восстанавливаться, должно приходить какое-то прозрение. Тебе нужно просто начать уединяться и отключаться от всего, где Бог, Он сможет пробиваться до твоего разума. Вот. Это также, да, друзья, касается и нас, и всех, потому что мы иногда на такой спешке, на такой суете находимся, жизненной и духовной, возможно, да, кто кого как ведет там служение, не служение, что мы перестаем слышать Бога. И тогда Бог может допустить ситуации, когда у нас резко тормознет через обстоятельства для того, чтобы мы хотя бы что-то услышали и начали задумываться. Всегда Бог стучался к людям, когда люди не слышали, через обстоятельства, которые нужно будет пройти. Сколько эти обстоятельства нужно будет проходить тебе, Игорь, я не знаю. Сколько лет тебе понадобится, сколько времени. Нам, конечно, хочется, чтобы это было намного быстрее, чтобы ты все понял, что я тебе никогда не была врагом. Но так получилось.
через твердыни, через построение высот пришло разделение в нашу семью. Но я верю, что Бог все поправит. Друзья, всех обнимаю, благословляю. Опять сегодня мне пришлось говорить, как бы вот раскрывать эту тему по снам, потому что это важно. Вот, благословение всем. Аминь.